реагирование которого мы сегодня которых мы сегодня запустили что это значит первое это значит то что они э, они будут, э, будут выять э, маленьких населенных пунктов в селах, маленьких городах, и они будут там работать. Потому что когда патрульная полиция работает, например, в областных центрах, нас часто очень спрашивают, да, а кто будет в маленьких городах выезжать на вызовы и так далее, и так далее. Как будут работать, как бы, колл-центры, uh, где люди будут звонить, звонять, звонить, например, на 102. Так что вот эти группы быстрого реагирования. Они выезжают на место, они будут работать в семи районных центрах. Я надеюсь, что самое, как бы, самое хорошее время, когда они будут в городе выезжать на звонок, это будет это до, до 7 минут, а все как бы до 20, там, полчаса, потому что это зависит от дороги и так далее. И так далее. Самое главное, что чтобы они были сориентированы на общество. Это раз. На человека, потому что полицейский, каждый поли... полицейский в форме представляет лицо государства, и он обязан, чтобы защищать человека, безопасность человека, и отреагировать на звонок или на какие то а... проблемы, которые есть у человека. Самое, самое главное звено для полицейского это человек и сервис. Это раз. А второе, они будут выписывать и протоколы, они будут общаться с местными жителями, какие у них проблемы, потому что реально да важно. Патрульная полиция работает в областных центрах, и надо, чтобы вот села и маленькие города маленькие, так, а, и заселенные пункты, чтобы тоже вот полиция перекрывала. Так что думаю, что они эффективно будет их работа очень, потому что у нас очень хорошие результаты уже в Киевской области, раскрываемость хорошая. А, общение с людьми а, приносит очень хорошие результаты, но самое главное, чтобы они понимали суть реформы, они понимали, вот полицейские сами, они понимали, извините, они понимали, что а, главный человек и главный сервис, который полиция, как бы, делает человека. На цикле тысячи человек это, это стати, правильно? А, да, эти, да а, мы пока не дошли до Львовской области, потому что мы сейчас заканчиваем ну, Область Смельницкая область. Уже запустили почти тестирование Волынь И уже в Громном мы скоро, уже очень скоро запустили аттестацию. И постепенно, постепенно войдемся по областям. Мы все понимаем, что да, ожидания очень большие, но тоже надо очень много человеческого ресурса и надо очень тщательно как бы, просчитывать, просчитывать все шаги. Так что я надеюсь, что очень скоро мы дойдем до Львова. Сейчас точного у меня да, точно даты нет, но я думаю, что очень скоро. Надеюсь, и вот я лично им сказала всем полицейским, надеюсь, что они все пройдут переарестацию. А это зависит от того, как они будут работать на местах как вот э, люди будут их принимать, а какое у них будут отношение к людям. Потому что вы знаете, что мне бы очень не хотелось, и я думаю, что не вам, и тем людям, которые живут в этом замечательном городе, чтобы мы декларировали одно, а работали по-другому. Мы декларировали то, что, например, да, это сервис, а как бы все решалось в комнатах. Так нельзя. Полиция работает для беспеки, и полиция работает для людей.